Всем привет из Питера, города, где даже дождь поет как мелодия. Ну что, друзья, присаживайтесь. Сейчас расскажу вам про одного парня, который по большому счету и есть сама душа блюз-рока. Зовут его Уолтер Траут, американец из городка Оушен-Сити, штат Нью-Джерси. В жизни Уолтер прошел через ад. Алкоголь, героин, бездомность и в 2014-м финал, казалось бы, печень отказала, без пересадки конец. Но не тут-то было. Жена его, доктор Мари Траут, женщина железной воли и огромного сердца, не только спасла ему жизнь, но и помогла заново научиться играть после операции. Она же соавтор песен, менеджер, муза, опора. И без нее у Уолтера сегодня, возможно, не было бы. Друзья, дорогие слушатели, настройте приемники на волну души. Сейчас я расскажу вам историю. Историю мальчика, который родился 6 марта 1951 года в тихом городке Оушен-Сити. Но внутри него уже тогда бушевал целый океан музыки. Дом у них был не как у всех. Это была настоящая капсула времени, где крутили пластинки от джаза до блюза, от соула до крохотных шедевров поп-аранжировок. Мама с папой возили маленького Уолтера на концерты, представляете? Слушать Джеймса Брауна, чьи вопли разрывали небо, Рэя Чарльза с его слепой пронзительностью, Эллу Фиджеральд, что пела будто птица в рассветном тумане, и даже Тони Беннета, элегантного джентльмена из мира взрослых мелодий. Это был не просто детский опыт, это была музыкальная прививка на всю жизнь. А потом десятилетний Уолтер просыпается в день рождения и узнает: мама устроила ему встречу с самим Дюком Эллингтоном. Не с портретом, не по радио, живьем. И не только Дюк, рядом Кэт Эндерсон с его огненной трубой, Джонни Ходжер с саксофоном, что плакал и смеялся одновременно, и Пол Гонсалес. И знаете, что сделал маленький Уолтер? Получил урок игры на трубе от самого оркестра Дюка в 10 лет. Вот вам и детский сад. Но сердце уже тянулось к другому, к шестиструнной магии. Папина коллекция пластинок шептала ему имена: Джон Ли Хукер с его гипнотическим грувом, Би-Би Кинг, король вибрато и душевной боли. По радио доносились голоса Бадди Гая, Отиса Раша, гитаристов, что играли не пальцами, а ранами на душе. А потом двойной удар. С одной стороны Боб Дилан с акустической правдой в глазах, с другой Пол Баттерфилд блюз-бенд с Майком Блумфилдом, чья электрогитара будто вырывалась из недр земли. В 11 лет Уолтер покупает первую гитару, дешевую, кривую, но свою, и начинает учиться у единственного учителя, который никогда не врет, у пластинки. Ставил иглу, слушал, повторял, часами, днями, ночами. Гитара звала, и он пошел за ней.
Бросил школу, подался на Джерси-Шор в дымные клубы, где играли каверы до упаду. 16 лет, и судьба улыбается вновь. Случайная встреча с самим Би Кингом. Они проговорили больше часа о блюзе, о жизни, о том, как струна может плакать. И в тот момент Уолтер понял, это навсегда. Ни хобби, ни мода, призвание. В итоге Уолтер Траут, оторвавшись от берегов Джерси, приезжает в Лос-Анджелес, город ангелов и амбиций. И что же? Всего через пару лет, в 1974-м, он уже стоит на сцене за спиной самого Джон Ли Хукера. Того самого Хукера, чей голос был словно ржавый гвоздь, вонзенный в душу Америки. Уолтер тогда еще зеленый, но уже чувствует — это оно. Блюз не из учебника, а блюз живой, потный и настоящий. А дальше жизнь закрутила как блюзовый вальс с Перси Мейфилдом, поэтом с темным бархатным голосом, автором Hit the Road Jack. Уолтер играл тихо, интимно, джазово, нота за нотой, как признание в сумерках. А потом Биг Мама Торнтон, огромная, грозная, с голосом, от которого тряслись стены. Она пела Hound Dog задолго до Пресли, и Уолтер подыгрывал ей, пока она рвала публику в клочья гимнами соул-блюза с привкусом госпела. Но музыкальная карусель не останавливалась. В 1981 году звонок от Кент Хит. Помните этих парней? Буги-вуги, гармонь, костер у калифорнийской трассы. Но к тому времени основатель Боб Хайд ушел из жизни, и группа еле-еле держалась на плаву. И тут приходит Раут с гитарой наперевес с огнем в пальцах. 3 года он был их лид-гитаристом, гастроли по Европе, Австралии, Америке, и везде его соло, будто раскаленная лава, прорывалось сквозь буги-ритмы. Он не просто играл, он возвращал группе душу. А потом звонок, после которого жизнь меняется навсегда. Джон Мэйоу, легенда, хранитель блюзового пламени. «Приезжай», — говорит, — «место свободно». Так в 1984-м Уолтер становится гитаристом Blues Breakers, той самой питательной среды, где когда-то расцвели Клэптон, Питер Грин, Мик Тейлор. 5 лет на службе у маэстро. Записи, гастроли, в том числе ирония истории, концерты в Венгрии за железным занавесом, который потом вышел как альбом Behind the Iron Curtain. Представляете? Советские люди тогда по радио ловили эти записи и слышали, как американский парень из Нью-Джерси играет блюз под сводами социалистического дворца культуры. Музыка, друзья, всегда пролезет куда угодно, даже сквозь бетон идеологии.
5 лет Уолтер отдал Джону Мэйолу, 5 лет в ранге гитарного рыцаря в легендарных Blues Breakers. Но к 1989 году в душе уже зрело беспокойство. А когда же я сам спою свою песню? И весной 89-го он сделал шаг не в сторону, а вперед. Ушел от Мэйола. Не из обиды, не из гордыни, а из внутренней необходимости, как поэт, который, наконец, решает издать свою книгу, а не править чужие тексты. Но прежде чем стать капитаном своего корабля, Уолтеру пришлось спасти самого себя от шторма, потому что в середине 80-х он уже начал тонуть. В алкоголе, в тумане, в собственных демонах. И вот однажды происходит встреча, которая изменит все. Карлос Сантана подходит к Уолтеру после концерта и говорит прямо, без оберток. «Слушай, парень, ты талантлив. Ты играешь с Мэйолом, это честь. Но смотри, чтобы не проспать свою жизнь в дыму и тумане». И знаете что? Уолтер пошел к Мэйолу и сказал: «Вы вообще никогда не увидите меня пьяным». И с тех пор 37 лет чистоты, 37 лет, когда каждая нота на грифе была осознанной, каждое слово честным, каждый концерт подарком, а не побегом. А потом бас! Собственная группа. Назвали просто Уолтер Траут Бэнд. Басист Лерой Ларсон, барабанщик Эрхард Шульц. Ребята не из тех, кто гонится за славой, а из тех, кто чувствует блюз кожей. И поехали они покорять Европу. Потому что Америка, как водится, сначала не заметила. А Скандинавия, Дания, Швеция, Норвегия сразу поняла, это не очередной гитарный акробат, это человек, который поет душой. Особенно запомнился фестиваль в датском городке на острове Фьюн. Уолтер вышел на сцену. Не звезда, не легенда, просто американский парень с потертым стратокастером. И начал играть. И публика замерла. Потому что в его игре не было показухи, был огонь, была боль, была надежда. Все то, что делает блюз блюзом. А осенью того же года вышел дебютник. Лейбл небольшой, но с нюхом на таланты. Пластинка дышала. Трек Good Enough to Eat. Дерзкий, сочный, соло от которого мурашки. А заглавная композиция уже тогда намек на философию. Жизнь как джунгли. Выживай, но не теряй человечности. Европа аплодировала. А в 1990-м продолжение. Уже глубже, уже личнее. Песни о том, как быть пленником собственных иллюзий и как из этого плена выбраться. Друзья мои, дорогие слушатели, а знаете, что самое удивительное в истории великого музыканта? Не соло на 24 такта, не первое место в чартах, а тихий, незаметный поворот судьбы. Тот самый, что происходит не под софитами, а за кулисами жизни. Это история любви. Не голливудская, не с розами и вертолетами, а настоящая. Та, что спасает. Все началось в 1990 году. Уолтер Траут, гитарист с огнем в пальцах и туманом в душе, приезжает в Данию. Играть, гастролировать, как он привык. А там, на скандинавском ветру, встречает ее, Мэри Брэнгорд, датчанку, спокойную, как фьорд в утреннем тумане, умную, позже она станет доктором наук, но тогда она просто слушала его музыку и видела за громкими соло уставшего мальчика из Нью-Джерси, который всю жизнь искал пристань. И вот, год спустя в Хантингтон-Бич, Калифорния, под калифорнийским солнцем и шумом прибоя они женятся. Не ради шоу, не ради газет, а потому что поняли, это навсегда, а потом жизнь и 3 сына. Ну
что, друзья мои, если вам по душе то, что здесь звучит и мелькает, сделайте мне одолжение. Щелкните тот самый колокольчик и не поскупитесь на палец вверх. А если уши после просмотра требуют продолжения банкета, все мелодии, что прозвучали, собраны для вас в одном месте, в моей группе ВКонтакте. Заходите как к себе домой. Хочется напрямую в эфир что-то сказать, историей поделиться или видеороликом интересным? Добро пожаловать в мой телеграм-канал, там всегда на связи. И признаюсь по секрету, весь этот праздник жизни я делаю своими руками после трудового дня на одном лишь энтузиазме. Так что если считаете, что труд этот не напрасен и достоин грошика футляр скрипки, поддержать старину можно через Бусти, через ВК Донатс или просто кинув уголька в топку на карту. Все координаты, как водится, оставил на клочке бумаги под этим видео. Дорогие друзья, любители живой музыки и шестиструнной, мы продолжаем нашу беседу об Уолтере Трауте. Человеке, который однажды уехал из Америки и обрел дом в Европе. Ирония судьбы, не правда ли? Родился на западных берегах Атлантики, а славу снискал под северными небесами, где блюз, казалось бы, и не должен цвести. Но цвел. И как цвел. Все началось с одной песни, тихой и пронзительной, как раннее утро на канале в Амстердаме. «Любовь, что была у нас». Трек со второго альбома вырвался в 1991 году на радиоэфир Нидерландов и занял почетное место в десятке лучших. Но цифры – дело второстепенное. Главное, что после этого Уолтера пригласили на главные фестивали Голландии. Представьте, американский блюзмен, еще вчера сайдмен у Мэола, сегодня на одной сцене с европейскими звездами, а публика аплодирует стоя. Так Европа сказала ему: «Ты наш». И он оплатил ей верностью. Все 90-е, все нулевые, гастроли, гастроли, гастроли. Поезда, автобусы, маленькие клубы Германии, переполненные залы Скандинавии, фестивали под дождем в Бельгии. Уолтер не жаловался, он играл, и каждый вечер как последний. Потому что блюз, друзья мои, не терпит фальши. Либо душа на струнах, либо уходи. А между гастролями пластинки. Telling Stories в 94-м. Silvertone Records, лейбл с нюхом на таланты. Альбом, где каждая песня как рассказ у камина. Тепло, честно, с легкой грустью. А в 2006-м замкнутый круг. Как символично. Джон Мэйол вернулся в студию уже не как босс, а как друг. Коко Монтоя, коллега по цеху. И Уолтер посреди них уже не ученик, не подмастерье, а равный. Круг замкнулся. Но не для того, чтобы остановиться, а чтобы набрать новый разгон. И вот июнь 2013-го Уолтер Траут, этот блюзовый рыцарь с калифорнийскими корнями, гастролирует по Германии. И вдруг первые звоночки. Цирроз – тот самый диагноз, после которого мир становится чуть тише. Но наш Уолтер не из тех, кто сдается. Он продолжает выходить на сцену, пока врачи не говорят ему прямо: 90 дней, Уолтер. 90 дней у тебя есть, чтобы найти новую печень. И тут начинается история, достойная отдельной песни. Его жена, эта настоящая героиня, при поддержке фанатов со всего света собирает средства. Так они кочевали из Калифорнии в другие штаты, как блюзовые странники 21 века. А потом больничная койка. 8 месяцев. 8 долгих месяцев, когда тело
предает. Мозг поврежден, голос пропал, гитара в руках немая, родные лица чужие. Отказали ноги, слишком долго лежал. Представляете, человек, чьи пальцы говорили на языке блюза лучше, чем слова, вдруг не может ни сказать привет, ни сделать шаг. Но Уолтер, он ведь блюзовый воин. 8 часов в день, целый год, чтобы заново научиться говорить с гитарой. Каждый аккорд как первый шаг ребенка. Каждое слово как возвращение домой. 26 мая 2014 года операция. Печень от донора. Второй шанс. К 15-му он уже снова на сцене. В Европе под аплодисменты тех самых фанатов, что спасли ему жизнь. И альбом выпускает, где каждая нота шрам от бритвы. Не жалобный, нет. Гордый, как у настоящего блюзмена. А дальше кульминация. Королевский Альберт Холл в Лондоне. Зал затаил дыхание, и на сцену его выводит жена. Та самая, что не отступила ни на шаг, потому что в блюзе, друзья мои, как и в жизни, главное не сколько ты упал, а сколько раз ты поднялся. И Уолтер Траут поднялся, чтобы снова заставить гитару плакать и смеяться, как умеет только он. А теперь, друзья, продолжим нашу блюзовую сагу, потому что история Уолтера Траута не заканчивается на сцене. Она продолжается в сердцах тех, кого он вдохновляет. В ноябре 15-го, еще свежей памятью о собственном спасении, Уолтер становится патроном британского фонда печени, чтобы помочь другим, кто стоит на том же краю. «Я жив только потому, что кто-то пожертвовал свою печень», — говорит он, и в этих словах вся суть благодарности и долга. Но его миссия не ограничилась одной стороной. Вместе с женой Марией они стали голосом движения Donate Life Nebraska и послами датского фонда печени. Потому что, как знает любой блюзмен, боль универсальна, но и надежда тоже. И разгон пришел в 2017-м. Мы все в этом вместе. И не просто слова. Джо Бонамасса, Кенни Уэйн Шепард, Сони Ландред. Вся блюз-рок элита в гостях у Траута. Альбом взлетел на первую строчку чарта Билборда. И не просто взлетел, а сел там как хозяин. А в 19-м Survivor Blues, каверы на забытых мастеров, песни, которые никто не играл десятилетиями. И Уолтер их вытащил из пыльных архивов и вдохнул в них новую жизнь. 2 недели на вершине чарта, 19 в десятке. Это вам не мимо касса, это признание поколения. И журнал Metal Zone, оценив его лондонское выступление, назвал его величайшим верховным блюзменом 20 и 21 веков. И поверьте, это не преувеличение. В апреле 22-го Уолтер объявляет новый альбом «Ride». Главный сингл уже звучит как эхо прошлых битв, а сам Уолтер поясняет название так: «Жизнь — это ведь тоже поездка, и я хочу прожить свою на полную катушку». Альбом выходит в свет как новое свидетельство того, что блюз — это не просто музыка, это способ жить, несмотря ни на что. Так что, друзья, когда вы слышите, как плачет гитара Уолтера Траута, знайте, это не просто ноты. Это голос человека, который прошел через ад и вернулся, чтобы напомнить нам всем, каждый день достоин быть сыгран вслух.
марта 2024, 1 число. Выходит альбом «Разбитый». Ирония? Да нет, честность. Потому что Уолтер всю жизнь был разбитым и собирал себя по осколкам, как мозаику из боли и надежды. Альбом взлетает на вершину блюзового чарта Билборда 31 раз за карьеру. 31-й, представьте себе, это неудача, это судьба. И в каждой песне отчаяние и свет одновременно. Вот, к примеру, песня «Рай или ад», апокалипсис на горизонте, но в гитарном соло проблеск спасения. Так Уолтер всегда, даже в пропасти он ищет звезду. А потом, сентябрь 25-го, новый альбом «Знамение времени». И снова первая строчка чарта 32-й раз. Друзья, в современной музыке такие цифры — это уже не статистика, это легенда. А песни о чем? О нашем времени. О гневе, который кипит в соцсетях и на улицах. Песня Artificial про искусственность мира, где живое вытесняет цифровое. Песня «Я помню». Тихое, почти шепотом воспоминание о том, каким был мир до тревоги. И заглавный трек, как манифест поколения, уставшего от шума, но не от музыки. И что же делает 75-летний Уолтер? Сидит дома, потягивая травяной чай? Да никогда. Он в дороге. Европа, Лейпциг, Гамбург, Дрезден, Берлин. Ноябрьские концерты под сводами старых театров, где немецкая публика встает после каждого соло. Америка, Сиэтл, клуб Джаз Эйли. 9 и 10 сентября, 2 вечера подряд, потому что билеты раскупили за час. Люди приходят не за ностальгией, они приходят за правдой. А Уолтер ее дает, без фильтров, без автотюна, без прикрас. И в интервью, как он говорит, в сентябре в разговоре с журналом Sonic Abuse он рассуждает: блюз сегодня — это не ритуал в музыкальном музее. Это живой язык для разговора о войне, одиночестве, климате, тревоге. Техника меняется, эффекты добавляются, но сердце остается тем же, что у Роберта Джонсона на распутье. Один человек, одна гитара, одна боль и все человечество за его спиной. Знаете, друзья, в чем гениальность Уолтера Траута? Он не пытается быть молодым, он не прячет морщины под гримом. Он стоит на сцене с лицом, изборожденным годами, с руками, которые помнят каждую струну с 11 лет, и играет так, будто завтра конец света. И в этом не отчаяние, в этом любовь. Любовь к музыке, которая спасла его от бездны, от болезни, от саморазрушения. Уолтер Траут не просто гитарист. Он муж, отец, человек, который нашел свой фьорд после бури. И когда он играет сегодня с новой печенью и старой душой, в каждом соло звучит не только блюз. В нем звучит благодарность той женщине из Дании, тем 3 мальчикам, ставшими взрослыми, той семье, которая научила его. Музыка спасает, но любовь возвращает к жизни.